Дорогие братья и сестры, мы продолжаем молиться о благодетелях, сподвижниках православной сети Елицы и благотворительного фонда социальной сети Елицы. Спаси Христос всех вас. Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, утешителю души истины, и же везде сей вся исполняй, сокровища благих, жизни подателю, приди, вселися вны, и очисти на всякие скверны, спаси, блаже души наша. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши, Владыка, прости беззаконие наше, святый, посети и исцели немощи наши, не Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, же еси на небесех, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси, на земле, хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, як уже и мы оставляем должником нашим, и не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого, яко Твое царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Исповедуйся, Господи, яко благ, яко век милостиго, да речет оба дома Израилев, яко благ, яко век милостиго, да речет оба дома Аронь, яко благ, яко век милостиго, да рекут оба все боящиеся Господа, яко благ, яко век милостиго, от скорби призва Господа, услышание пространство, Господь мне помощник, и не убоюсь, что созрит мне человек, Господь мне помощник, аз возрена враги моя, благо есть надеяться на Господа, нежели надеяться на человека, благо есть уповать и на Господа, нежели уповать и на князи, все языцы ободошими ими, Господь не противлякся им, обышедши ободошими именем Господь не противлякся им, ободошь, яко пчела, сота разгрешися, яко угом терниями, Господь, не противлякся им, отриновен превратихся пасти, Господь, прият мя, крепость моя, пение моя, Господь, и бысть него спасение, глас радости, спасение в селениях праведных, десница Господня, сотвори силу, десница Господня, вознеси имя, десница Господня, сотвори силу, не умру, но жив, буду и прям дела Господня, наказуй, наказамя, Господь, смерти же не предадемя, отверзите не врата прады, вшед не исповедуйся, Господи, сия врата Господни праведны, нидут в ня, исповемся, услышал меня, сей было не сего спасения, камень его ж не берегоши зиждущий, сей бы свой главу угла, от Господа бы сей, зенечи всех наших, сиденье его ж сотвори, Господь, возрадуемся, выселимся вонь, у Господи спаси же, Господи, поспеши же, благословен гряды во имя Господне, благословихом во из дома Господня. Бог Господь, явися нам, составите праздник, очищающий дорог алтаревых. Бог мой святый, исповемся тебе, Бог мой святый, вознесу тебя. Исповемся тебя, как услышанное, си было не всего спасения. Исповедуйся, Господи, как благ, як век милости Го. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно, веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Миром Господу помолимся! Господи, помилуй! О Свышнем мире спасение душ наших, Господу помолимся! Господи, помилуй! О великом Господне Отце нашем, святейшем патриархе Кирилле, Господне Отце нашем, блаженнейшем митрополите Ануфрии, Господне нашем, высокопреосвященнейшем митрополите Агафангеле, честнее пресвитере всех Христе, диаконце, всем притче, люди Господу, помолимся. Господи, помилуй.
О еже, милостынышне, благодари мольбу нас недостойных работ своих, пренебесных служебных приятий, и благоутробно помилуйте нас Господу, помолимся. Господи, помилуй. О еже, не возвышается, благодари нас непотребных рабов своих, еже приятах, а не благодеяний во смиренном сердце приносим, но и как одел благовонное, все сожжение тучное, благоприятно мы да будет Господу, помолимся. Господи, помилуй. О еже, ныне послушайте глаз моления нас недостойных рабов своих и доброе намерение, и желание веры своего благое всегда исполните, и всяко щед благодейте нам и церкви своей святей, и всякому верному своему рабу прошение даровать Господу, помолимся. Господи, помилуй. О еже, избавите церковь святую свою рабов своих, Елены, Владислава, Елены, Василия, Романа, Светланы, Романы, Ирины, Анны, Альбины, Павла, Андрея, Игоря, Ксении, Александра, Сергей, Алексей, Наталья, Александра, Сергей, Наталья, Марина, Наталья, Галины, Галины, Алексей, Ирины, Людмилы, Наталья, Ирины, Анны, Леонора, Натальи, Натальи, Елена, Лариса, Дмитрия, Татьяна, Евгения, Михаила, Лилия, Ольги, Владимира, Артура, Надежда, Марина, Валентина, Марины, Анна, Наталья, Сергия, Ирины, Инны, Анатолия, Елена, Владимира, Александра, Вадима, Ольги, Георгия, Лариса, Наталья, Андрея, Марии, Елены, Ольги, Марины, Дмитрия, Ксении, Дарья, Олега, Вера, Виолетты, Ольги, Сергия, Сергия, Марина, Тамара, Галины, Ольги, Елены, Сергия, Андрея, Андрея, Сергия, Сергия, Владимира, Аллы, Елены, Ольги, Фатини, Дмитрия, Игоря, Екатерины, Екатерины, Алексея, Наталья, Романа, Светлана, Екатерина, Аркадия, Романа, Ирины, Наталья, Светланы, Светланы, Дмитрия, Любови, Алла, Надежда, Владимира, Любови, Веры, Дарья, Елена, Ирина, Дионисия, Оксана, Сергия, Сергия, Максима, Алексей, Александр, Тимофей, Любови, Леонида, Дмитрия, Павла, Надежды, Архимандрита, Алипия, Иеромонаха, Макария, Иеромонаха, Анафана, Иеромонаха, Матфея, Иродиакона, Антония, Протерея Всеволода, протерея Игоря, протерея Андрея, протерея Андрея, протерея Сергия, протерея Артемия, протерея Михаила, Ирея Иоанна, Ирея Василия, Ирея Александра, Ирея Николая, Ирея Александра, Ирея Андрея, Ирея Алексея, Антония Сосродники, Валерия Сосродники, Александр Сосродники, Алексей Дмитрий, Сергий Александр, Анатолий, Евгений Надежда, Ангелина Наталья, Татьяна Анастасия, Павла, Светланы, Светланы, Иоанны, Сергия, Светланы, Виктории, Натальи, Марины и всех благодетелей, сподвижников православной сети лиц и всех нас от всякие скорби, беда, гнева и нужда всех врагов, видимых и невидимых, здравия, долгоденствием и миром ангелы с ополчением, верных своих всегда оградите Господу, помолимся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоей благодатью. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную, владычу нашу Богородицу, пресную Деву Марию, со всеми святыми, помянувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно веки веков. Аминь. Благодать несущий, достойный рабе Твоей, Господи, о Твоих великих благ и нас бывших, славящие Тебя, хвалим, благословим, благодарим, повеличаем Твое благоутробие, и рабски любовь вопием Тебе, благодетель Спаси наш, слава Тебе, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Твоих благодня и даров Туня Кораби непотребные, спадающая Владыка, к Тебе усердно притекающие, благодарение по силе приносим, и Тя, как благодетель Творца, славящий, выпьем славу Тебе, Боже, прещедрой, и ныне и присно веки веков. Аминь. Богородица христианам поможет Твоя предстать стяжавшие раби Твои, благодарна Тебе выпьем, радуйся, пречистая Богородица Дева, и от всех нас бед Твоим молитвами всегда избави, единое вскоре предстательствующее я. Премудрость к Ефесеям, послание стага апостола Павла, чтение вон мем. Братья, кочада света, ходите плод по духовной всякой благостыне, правде истине, искушающей, что из благодно Богови, и не приобщайтесь к делам неплодную, и паче же обличайте, бываемые от них срамности глаголоте, вся же обличаемая от света является, вся бы являемая свет есть,
Сего ради глаголит восстание, спя воскресни от мертвых, освятите Христос. Блюдите оба, как опасны, ходите, яко же не мудрее, но яко же премудрее, искупующее время, ко дни лукавый суть. Сего ради не бывать ни смысл, но разумевающее, что есть воля Божия, и не упивайтесь, но мне уже есть блудно паче исполненности духом, глаголище об псалмех, о пениях, о песнях духовных, воспевающий, поющий в сердца ваши, Господи, благодарящий всегда всех, имени Господа нашего Иисуса Христа, Богу Отцу повинуюсь друг другу в страсти Божией. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Премудрость прости, услышим святаго Евангелие, мир всем. И духу твоему. От Луки святаго Евангелие, чтение. Слава тебе, Господи, слава тебе, вонме. Во время он, уходящий Иисусу в некове, средоша у 10 прокаженных мужей, и же старший издалеча, и те вознесоша глаз, глаголющий Иисусе наставничий, помилуйный, и, видев речей, шедше покажись священником, и бысть идущим очистившися, един же от них, видев якое соле, возвратись согласно велим славе Бога, и паде низ при ногу его хвалу воздаять, тобе самарянин, отвещевавший Иисус речений, 10 ли очистишь, да 9 где? Как они бретошися возвращи дать, и славу Богу, токмо на племенник сей, и речей восстав иди, вера твоя спасетя. Слава тебе, Господи, слава тебе! Тебе, Бога, хвалим тебе, Господи, исповедуем тебе привечного Отца, вся земля величает, тебе все ангелы, тебе небеса и вся сила, тебе херувимы и серафимы непрестанными глазами взывают, свят, свят, свят Господь Бог Саваоф, полны суть небеса и земля величества, слава твоя. Тебе, преславный апостольское и теопрожское хвалебное число, тебе хвалит пресветлое мученическое воинство, тебе по всей вселенной своя святая церковь, Отца непостижимое величество, поклоняю твой истинно верного Сына Святаго Утешителя Духа, ты, Царю славы Христе, ты Отца пресносущный Сын Иисея, ты к избавлению приемля человека не взнушался из девического чрева, ты, одолев смерти, жало отверзайся верующим Царство Небесное, ты, одесную Бога, сидишь во славе, Отче и Судья, прийти веришься, тебе вопросим, помози рабом твоим, их же честную кровью откупил Иисе, сподобие со святыми, от вечной славы твое царство те, спаси люди твои, Господи, благослови достояние твое, исправи, а вознеси их вовеки, во вся дни благословим тебя, восхвалим имя от век века, сподобие, Господи, в день тебя без греха сохранитеся нам, помилуй нас, Господи, помилуй нас, буди милость, а Господь нас, я кажу, повахом на тебя, Господи, повахом, да не постыдимся веки. Аминь. Премудрость, Пресвятая Богородица, спаси нас, честнейшую и херувима, славнейшую, без сравнения Серафим, без исцеления Богослуродшую, сущую Богородицу величаем. Слава тебе, Христе Божий, упование наше, слава тебе, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос истинный, Бог наш, молитвен, пречистый своей Матери, всех святых, помянет, спаси от нас, яко благо человека любец. Аминь.